пришел, запиши карандашом. Очень важно не забыть. Здорово здоровым, здорово здоровым, здорово здоровым быть. Пробуждение ребенка после ночного сна сопровождается приступом кашля. Значит, ребенок серьезно болен? Или же в детской очень сухой воздух. Сегодня разберемся. Утренний кашель – явление распространенное особенно у детей. И родители на это чаще всего реагируют паникой. У меня вопрос к нашим зрителям. А как в этой ситуации ведете себя вы? Я начинаю сразу лечить. Для меня это очень пугающий симптом. Приятно, что у нас такие грамотные родители. Повторяю и подчеркиваю для всех. Кашель – это симптом, это не какой-то диагноз, это не самостоятельная болезнь. А ну а вот сразу лечить, по-моему, это перебор. А давайте я объясню, пригласим почему. мамочку к нам сюда. Будем разбираться вместе. Идите к нам. Проходите. Как вас зовут? Меня зовут Виктория. Виктория, очень приятно. То есть ребенок только начинает кашлять, вы сразу начинаете его лечить и давать какие-то лекарства? Если поперхнулся, ничего страшного, но если начинает сильно кашлять, то, признаюсь, да. Вы не совсем правы. Давайте посмотрим, что происходит в дыхательных путях ребенка ночью. Пойдемте. Ирина, я прошу вас помочь мне. Вот Туда? это наш Хорошо. импровизированный рентгеновский аппарат. Давайте посмотрим, вас попрошу внимания, что происходит во время сна в дыхательных путях. Естественно, там происходит накопление некоторых капелек слизи. Эта слизь необходима для увлажнения дыхательных путей, для отлова некоторой пыли, да, возможных аллергенов. Но когда ребенок просыпается, это количество слизи начинает немножко собираться и уже продвигаться по верхним дыхательным путям, практически в трахею. Это уже большие комочки слизи. Слизь прозрачная, как правило. И эту утреннюю слизь при пробуждении ребенок и откашливает, буквально несколькими кашлевыми толчками. И это вариант нормы, потому что слизь выполняет защитную и очистительную и увлажняющую функцию. А доктор, а у взрослых то же самое происходит или как-то по-другому? У взрослых немножко другая физиология. Так. У взрослых, так и хочется сказать, все по-другому. Во-первых, и слизь другого качества, и накопившиеся уже болезни, и имеющиеся вредные привычки. И все это изменяет характер утреннего кашля. И взрослые кашляют по-другому. При всем при этом легкие все-таки очищаются каким-то образом. Конечно, конечно. Ведь кашель – это нормальный, защитный признак, в результате которого очищаются дыхательные пути. И причем, подчеркну, плеваться отхаркивая мокроту не обязательно. Даже если эта мокрота попадает в пищеварительную систему, она там нейтрализуется. Так устроен человеческий организм. Хорошо, ребенок откашлялся за минутку и начинает играть, так? Дальше. Вот если ребенок утром кашлянул, мы порадовались, Да. а он радуется то, что увидел маму, у него хорошее настроение, он улыбается, он хочет кушать, он хочет играть. Все нормально. Утренняя процедура чистки закончена. Доброе утро. Давайте умываться и завтракать. И радоваться жизни. Конечно. Скажите, пожалуйста, а если ребенок кашляет долго, какие могут быть причины? А давайте вместе посмотрим. А давайте. Ну что же, начнем с причины под номером 1. Сухой воздух. Сухой воздух. Сухой воздух. Почему возникает кашель? Во-первых, потому что нет влаги в дыхательных путях. И те пылинки, те аллергены, какие-то микроорганизмы, чаще всего пыль, оседая в дыхательных путях, вызывает кашель. А влаги там нет. И кашель будет спастический, такой навязчивый, но сухой. Виктория, интересно, у вас есть дома увлажнитель воздуха? Или какими-то другими способами вы воздух увлажняете? Я предпочитаю натуральную вентиляцию.
натуральную. Очень Вы хорошо. проветриваете комнату, это, конечно, Проветриваем. хорошо, но когда работает система отопления, Очень хорошо. дополнительно нужно увлажнять. Возможно, Идем дальше. пеленки, полотенца. Подумайте. Следующее. Бактерии. Бактерии. По причине кашля. Это уже серьезно. Бактерии – это агенты, которые вызывают воспалительные процессы дыхательных путей и легких. И вы знаете, это заболевание от бронхитов до серьезных пневмоний. И порой это пневмонии осложненная, потому что бактерии чаще это гноеродная флора. И это требует обязательной, первое, диагностики. И диагностики детальной, рентгенологической, с анализами, определенными показателями и, конечно же, специального лечения. Об лечении дома речи быть не может. То есть, Виктория, вы поняли, что если ребенок часто болеет, иммунитет уже ослаблен, будьте внимательны. Ну и я думаю, что летом нужно заняться закаливанием. Правильно? Профилактика Понятно, нужна. спасибо. Пойдемте дальше. Следующее. Что у нас следующее? А следующие вирусы. Вирус. Вирусы. Наверное, самые распространенные возбудители, окружающие нас. Известно более 300 типов только дыхательных, так называемых респираторных вирусов. И каждый может вызывать кашель. Но кашель бывает разный. Если это, например, ларингит, то кашель будет грубый, лающий. Лающий. Болезненный – это воспалительный процесс вирусной природы верхнего отдела гортани. Если немножко ниже, это уже трахея. Кашель будет тоже сухой, такой навязчивый, постоянный, мучительный и тоже несколько болезненный. Но вирусы поражают еще носоглотку, глотку, а это обязательно будет насморк, это обязательно будет першение, и кашель может быть даже поверхностным. Хе-хе, хе-хе, хе-хе. Что у нас следующее? Что у нас? Аллергия. Аллергия. Очень актуально. Ведь любой аллерген, а чаще всего у детей аллергены и пищевые, а не только бытовые, могут приводить к кашлю. Виктория, а у вас были какие-то случаи, связанные с Были. аллергенами? Расскажите что-нибудь. У меня был случай переезда, смены климата. Так. И я никогда не болела, совершенно никогда. И вдруг резко, по истечении 1 недели, у меня начались, по-моему, все аллергии мира. То есть и кожная, и ярко выраженный кашель, насморк, чихание. Но это смена была окружающей среды. Но ведь мы можем предложить массу вариантов бытовых для детей. Это домашние животные. Так. Это содержание домашних птичек, рыбок в том числе. Это появление нового шерстяного ковра. Может А быть, это даже всё цветы или какая-то растительность? Цветы зацвели весной на Конечно. подоконнике у бабули. А это аллергены. И все это может приводить к постоянному частому кашлю. У меня в практике были вопросы, когда мы не понимали, почему ребенок ночью постоянно кашляет. И только со временем мы вычислили причину. Ребенок спал с мягкой игрушкой постоянно. Днем он не кашлял, потому что игрушка была в кроватке. Ночью он задыхался от кашля, игрушка была аллергеном. Как только убрали этот фактор, ребенок перестал кашлять. Поэтому необходимо обращать внимание, если кашель повторяющийся, и мы подозреваем у ребенка аллергию на что-то, нужно обязательно найти этот аллерген. Иначе длительное воздействие может привести и к бронхиальной астме. Поэтому будьте внимательны по отношению к кашлю своих детей и вовремя обратитесь за помощью. Ну, что касается игрушек, то их вовсе нужно стирать, правильно? Виктория, вы это делаете? Конечно, периодически. Стирая мягкие игрушки. В стиральной машине используя какие порошки или пеномоющие средства? Никаких. Может я думаю, быть. это и подушек касается некоторых, правда? А о подушках я хочу сказать отдельно, потому что не друзья ребенка. Это пух, перо, шерсть и пыль, конечно же. То, что наши бабушки когда-то очень советовали, и нам так мирно спалось на таких подушках. Время меняется, нужно к Меняется этому фон. относиться. Фон, нужно относиться к этому внимательно. Виктория, есть ли у вас какие-то вопросы к доктору? Я думаю, вы сполна ответили на все мои вопросы. Спасибо вам огромное. Спасибо. Спасибо вам На добром огромное. слове. Присаживайтесь. Присаживайтесь.
Доктор, у меня остался вопрос. Я думаю, что всех зрителей он тоже волнует. Что все-таки подскажет то, что ребенок болен, когда он кашляет? То есть заболевание какое-то. Давайте вместе разберемся. А вы мне, Ирина, поможете. Давайте. Насморк. Насморк, слизь из носа, носоглотки. Еще один симптом. Давайте следующий симптом. Головная боль. Головная боль, как признак общей интоксикации и недомогания. Еще что у нас есть? Температура. Температура. Понятно, повышение температуры тела, причем не 37,2, а за 38. Так. Слабость. Слабость тоже признак общего состояния, недомогания и интоксикации. Так. Потеря аппетита – это тоже комплекс, это тоже симптом. Не хочу есть и пить как-то не хочется. И слабость, и температура – это общие признаки общего заболевания. И в сочетании с этими признаками кашель уже не отдельный симптом. На основании всего этого перечисленного ребенок болен. Ему нужно ставить диагноз. Лечение простуды и гриппа запаздывает? На помощь приходит Кагацел. Он вызывает образование интерферонов с высокой противовирусной активностью. Кагацел работает при гриппе и ОРВИ у взрослых и детей с 3 лет. Здорово здоровым быть. Сегодня мы будем с вами говорить о пектине. Кто мне скажет, что это за вещество? Я знаю, что это загуститель такой. Совершенно правильно. Я бы даже добавил природный загуститель. Пектин от греческого «пектос» – «застывший». Это действительно природный загуститель. Но если говорить языком химиков, это полисахарид сложного строения. Я слышала, что пектин еще называют природный санитар. И вы знаете, совершенно заслуженно. Я бы хотел это уточнить, и давайте вместе разберемся. А вас я приглашу нам помочь. Проходите к нам. Здравствуйте, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Галина. Галина, как вы думаете, почему рядом со словом пектин непременно следует сопутствующее слово природный? Природный пектин. Я думаю, потому что он растительного происхождения. И вы знаете, это совсем горячо. Давайте мы посмотрим вместе, где тут у нас пектин и что с ним делать. Посмотрите, какое разнообразие у нас на столе. Галина, как вы думаете, где здесь спрятался пектин? Пектин спрятался в яблоках. Так, давайте на зеленый столик Давайте. наш пектин, да? Яблоках Так. В есть. яблоках. Есть там пектин. Помидорах. Давайте на зеленый коврик. Допустим. Да. Огурец предлагаю. А? Давайте Думайте, огурец. думайте. Так, тут вода. Галина, вы Так, сразу хорошо. так не поддавайтесь на провокации Хорошо. нашего доктора. Так, Еще здесь что? есть в корке много. Мы корку же не кушаем. В зеленую зону. Почему? Ну и, Да? конечно, забираем Вот туда. это есть, здесь есть, в Цитрусовые, мандарине да, цитрус. есть. Цитрус. Вот. Ну, если с искусственных, то здесь есть, но это уже уже приготовленный. Ну что ж, давайте зефире тогда ставим... и в мармеладе. Да, ставим сюда Ну, пектин здесь ялочку. есть? Да, есть. есть, А в мармеладе есть. Тоже пектин есть. есть? Есть. И Галина молодец. Из всего выбранного разве что в огурце нет пектина. Поэтому он будет у нас в этой зоне. А если подходить по законам химии, больше всего пектина содержит кожура цитрусовых. И вы совершенно правильно выбрали все цитрусовые. Там его больше всего. На втором месте яблоко, но только при условии, что это жмых яблока. То есть то, что внутри яблока, не То есть, семечки, когда мы не делаем сок. свежий сок, остается вот этот жмых, его не Жмых. надо выбрасывать. Вот это пектин. И пектина много в корзинках подсолнечника. Когда семечки уже вылузгали, остаются корзинки. Вот там много пектина, и промышленным производством его оттуда получают, и потом впоследствии используют как загуститель для мармеладов, зефиров и всего прочего.
Ну, а в томатах есть какое-то количество пектина, но его, как и в огурце, там мало. В свекле он тоже присутствует, но его там тоже малое количество. Галина, вы совершенно правы, что отобрали цитрусовое. Но ведь корки мы, как правило, не едим. Я сейчас покажу, что это зря. Пойдемте. Пойдем. Вот наш пьедестал. И здесь апельсин, апельсиновая кожура и яблоко. Но, как вы видите, на первом месте стоит апельсиновая кожура. Почему? Да потому что она содержит примерно 30% пектина. Это самое емкое пектиновое питание. На втором месте, собственно, сам апельсин, но процентное содержание значительно ниже. Всего лишь 3,5%. Ну и на третьем месте яблоко. 1,5% пектина содержит. Ведь фрукты, овощи практически все содержат пектин. И только процент содержания в нем разный. Так что апельсиновую корочку иногда стоит и пожевать. Можно использовать апельсиновую корку в качестве сладости, да? Да. Десерта какого-то. Только надо уметь приготовить. Приготовить. Что можно приготовить? Можно приготовить цукаты, резать на кусочки, потом в сахарном сиропе вымачивать, а потом высушивать. И будут такие конфетки. Хорошо, Ну вот и на терочку и добавить, допустим, какой-нибудь пирожок домашний, правда? Да, тоже Или пектин делают погибает такое, да. при термической обработке? Оно Пектин погибает. очень слабо при нагревании разрушается, поэтому ему термообработка не мешает. Ну, очень. Дело в том, что, я уже говорил, что это внутренняя структура наших овощей и фруктов. Это как бы каркас. Это как сетка, на которой находится сама мякоть. Очень многие хозяйки, которые любят выпекать всякие пирожки, добавляют именно лимонную цедру. Вот часто встретишь, а апельсиновую редко. Теперь будем знать, что апельсиновую тоже нужно добавлять. А как вы думаете, а почему мы сегодня уделяем так много внимания простому загустителю? Я думаю, что у него есть еще и другие полезные свойства. Вы, Галина, совершенно правы. Я предлагаю вам самой открыть еще одно важное свойство пектина. Давайте сюда возьмем в центр. Да. Вот он, наш пектинчик. Галина, давайте что-нибудь поймаем. Давайте посмотрим на ваш улов. Что это? Мышьяк. Мышьяк. Еще. Доставайте. Давайте, я буду вам помогать. Мгм. Кадмий. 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 Что у нас там еще есть? Ртуть. Ртуть. Это все тяжелые элементы. Возьмите еще и свинец сюда. И мы что имеем? Тяжелые, серьезные элементы. Убивайте их. Так вот, пектин, как природный сорбент, санитар, связывает своей структурой вот эти химические тяжелые элементы и выводит Держите. из организма. Он нейтрализатор и убивайте. Освобождайте организм от тяжелых Галина металлов. форсирует Галина в события. роли Молодец. пектина. Аплодисменты. Тем, кто работает на вредных производствах, рекомендовано употреблять пектин. Совершенно верно. А холестерин тут при чем? Хотите узнать? Давайте разбираться дальше. Пектин. Итак, был вопрос о холестерине. Антихолестерин. Вот это вот свойство пектина – связывать холестерин и выводить его. В медицине тоже используется для снижения, ведь холестерин лишний никому не нужен. И он может спокойно выводиться пектином. Антиожирение. Антиожирение, казалось бы, пектин, клетчатка вроде как. Как она может? Дело в том, что пектин может снижать уровень сахара крови, он может блокировать, то есть связывать так называемые свободные углеводы, те, которые могут давать набор веса. Опять же, пектин прекрасно связывает
те жиры, которые образуются в организме. Я имею в виду, человек хочет худеть, он начинает сбрасывать вес, и вот шлаковые, мусорные продукты, которые образуются в результате собственного распада жира, связываются пектином и выводятся. Интересно, есть данные, что 25 граммов пектина могут способствовать выведению 300 граммов жира. Хорошо? Хорошо. Пользуйтесь. И еще одно удивительное свойство. Антирак – такое важное свойство. Казалось бы, серьезное заболевание. Так вот, доказано, что пектин может связывать вот эти новые раковые клетки, которые образуются в организме, и выводить их. Доказано в опытах на крысах, что пектин имеет антираковое свойство. И любопытно, что доказано действие пектина против так называемого метаболического синдрома. Знакомы со смертельным квартетом? Это когда заболевание сердца, высокое артериальное давление, повышенный сахар крови и ожирение. И вот против этой четверки доказано действие пектина, что он может не только уменьшить какой-то один из этих четверых смертельных наших врагов, он может ликвидировать даже несколько. Помните об этом. Ну, не зря же называют пектин веществом 21 века. Поэтому, Абсолютно друзья мои, правильно. если хотите быть здоровыми, употребляйте пектин. Галина, а какие фрукты сейчас будут ежедневно на вашем столе? У меня всегда были, есть и будут яблоки цитрусовые. Ну, и корочку тоже будем теперь употреблять, корочку, правда? да. И корочку, и корочку. И корочку. Спасибо И огромное. корочку, да. Присаживайтесь. Спасибо. Друзья мои, заботьтесь о своем здоровье, а мы подскажем вам, как это сделать правильно. Очень скоро к вам вернемся. Представляем вам новую форму галазолина – гель для симптоматического лечения насморка в остром периоде. Гель не вытекает из носа и препятствует затеканию в горло. Он действует от 8 до 10 часов, помогает свободно дышать, сохраняя спокойный сон. Галазолин гель для симптоматического лечения насморков раз – может облегчить дыхание, 2 – может помочь в заложенности носа, 3 – действует от 8 до 10 часов. 2 формы для детей и взрослых. Облегчить дыхание возможно с галазолин гелем. Здорово здоровым, здорово здоровым, здорово здоровым быть. В поликлинике мы всегда получаем лист назначения и только дома понимаем, что у нас есть вопросы. Сегодня у вас есть замечательная возможность задать все ваши вопросы нашему доктору. А я напомню, что в нашей студии любой желающий может измерить свое артериальное давление. При помощи автоматического тонометра «Амрон». И чтобы у вас не было сомнений, правильно вы ли самостоятельно измеряете давление, в приборе предусмотрен целый ряд датчиков. Датчик правильной фиксации манжеты, датчик аритмии и датчик движения. Так что просим вас, подходите, не стесняйтесь, измеряйте. Ну а мы слушаем ваши вопросы. Пожалуйста. Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, при планировании беременности какие необходимо сдавать анализы? Замечательный вопрос. Поясню почему. Во-первых, потому что беременность планируется, значит, к ней нужно подготовиться и подготовиться со всей ответственностью. И когда мы говорим о планировании, мы сразу думаем о здоровье будущего ребенка. И есть необходимый, буквально обязательный набор исследований, которые я вам сейчас покажу. Есть такая аббревиатура. Это называется ТОРЧ. Сокращенно расшифровывается каждая буква, и все понимаете. Т. Токсоплазмоз. Серьезнейшее заболевание, которое может переносить и взрослый, но оно крайне коварно и крайне опасно для плода, потому что может привести к тяжелейшим осложнениям со стороны, прежде всего, центральной нервной системы. АЗА – это гепатит,
Это сифилис, это хламидиоз. Те заболевания, которые можно болеть, скажем так, будучи взрослым, но ребенку они могут принести тяжелейшие даже пороки внутриутробного развития. Рубелля, краснуха. Казалось бы, кто не слышал, как опасна краснуха для беременной женщины? Почему? Потому что в первые сроки беременности краснуха может привести к врожденным тяжелым уродствам плода. И это, как правило, срабатывает на 100%. Поэтому очень часто прерывают беременность на ранних сроках, если мама заболела краснухой. Это это цитомегаловирус. С цитомегаловирусом, уверяю вас, мы сталкиваемся, может быть, не каждый день, но часто. Но цитомегал особо опасен для плода. Он может привести к тяжелейшим врожденным заболеваниям. И H – это герпес. Существует несколько известных исследований разновидностей вируса герпеса. И кто не знает, да, простуду на губах или простуду на щеке, но для плода это представляет смертельную опасность. Вот этот набор необходимо провести каждой женщине. Спасибо за вопрос. Так, кто у нас следующий? Слушаем вас. У меня такой вопрос. Если ребенок болен и у него сильный кашель, какими домашними средствами можно ему помочь? Домашние средства или средства народной медицины? Именно. Интересный вопрос. Ирина, давайте пригласим гостю к нам сюда и Давайте. поговорим с вами перед аудиторией. Выходите к нам. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Татьяна. Татьяна, вот вы такой вопрос нам задали. А что вы понимаете под домашними средствами лечения? При кашле, я думаю, что надо давать какое-то теплое питье, может быть, особенное. Ну вот сейчас мы, наверное, и протестируем Давайте ваши действия. попробуем. Да? Что вы обычно делаете? Как правило, это теплое молоко. Я даю Да. чаще с медом. Чаще с медом. Молоко с медом. Так. Ну, как будут реагировать наши легкие? Я понимаю, теплое питье или молоко, в принципе, это хорошо. Хорошо, да? они улыбаются, скажем так, да? Что такое мед? Улыбаются. Мед относится к одним из тяжелых, очень серьезных аллергенов. А когда мы говорим, 80% детей имеют пищевую аллергию, то, пожалуй, не совсем хорошо лечить аллергеном кашель. Они сразу становятся грустными. Чем Дальше? еще лечим? Но если нет у ребенка температуры, то еще парю руки, ноги ему. Какие-то ванночки Ванночки, подогревающие. да. В принципе, процедуры возможны. Но дело в том, что любой воспалительный процесс греть нежелательно. И даже если ребенок не температурит, я против согревающих процедур. Легкие не хотят улыбаться. Потому что воспалительный процесс греть нельзя. Так, Что еще будем дальше? делать? Еще натирание я использую, например, с ментолом. Интересная процедура натирания. Я знаю, много можно ароматические масла использовать. Можно использовать, да, как согревающие процедуры на грудную клетку. Но это все не причинит ребенку удовольствия. Во-первых, арома масла. А во-вторых, сама процедура натирания ему может не понравиться. Но респираторные вот эти аллергены, арома масла могут привести к осложнениям имеющегося бронхолегочного процесса. Поэтому что у нас будет с легкими? По-прежнему грустные. Хочу обратиться к нашей гости, да? После того, что нам рассказал доктор, что, на ваш взгляд, помогло ребенку, а что и не очень? Я думаю, теплое питье все-таки помогло. Все-таки помогло теплое питье. Да. Давайте заставим легкие улыбнуться. Теплое питье. А мне, между прочим, очень хорошо помог ингалятор однажды. Как вы относитесь к Мне ингаляциям? тоже нравится ингаляция, особенно с физраствором. Конечно, это метод лечения. Ингаляционная терапия в домашних условиях совершенно легко, просто, надежно, безопасно и эффективно. Используйте ингаляции.
Поэтому легкие будут этому только рады. Самое главное для ребенка создать режим, когда ему комфортно, когда ему уютно, тепло, влажно, светло. Рядом есть мама, рядом есть попить, поесть. И процедуры, которые причиняют ему не боль и испуг, а пользу и приятные ощущения. Спасибо огромное за то, что поделились своим опытом. Надеюсь, что и вы тоже что-то полезное для себя извлекли из нашей беседы, правильно? Да, спасибо вам большое. Присаживайтесь. Ну что ж, друзья мои, мы продолжаем. Кто задает следующий вопрос? Пожалуйста. Смелей. Здравствуйте. Недавно увидела информацию о том, что мороженое при боли в горле полезно, а не вредно. Всю жизнь я думала обратное. Хотелось бы услышать ваше мнение на этот счет. Кстати, доктор, я тоже считаю, что при боли в горле холод горлу не товарищ. Как вы считаете? Я смотрю на этот вопрос со стороны официальной медицины, Так. логики, опыта. Известно, что воспалительный процесс – это активация местного обмена и температуры. Температура, с одной стороны, как защита выступает общая, а местная температура создается теми микроорганизмами, которые прекрасно размножаются. И в этой ситуации холод может оказать обратное действие, притормаживая размножение бактерий и тормозя в целом распространение воспалительного процесса. Поэтому вкусно, питательно, прохлада местная горлу, например, не помеха, поэтому небольшую порцию даже ребенку можно дать. Мы пересмотрим наши методы, правда? Здорово здоровым, здорово здоровым, здорово здоровым быть. Ну, а мы продолжаем отвечать на ваши вопросы. У кого следующий? Пожалуйста, пожалуйста. Будьте любезны, подскажите, пожалуйста, у моего родственника, который немного постарше меня, был перелом шейки бедра. Я слышал, что эта проблема передается по наследству, и немного волнуюсь. Может быть, есть какие-то физические упражнения, которые могли бы укрепить этот сустав? Вопрос настолько актуальный. Я сообщу только данные статистики. Интересно, что каждые 5 минут в России отмечается, то есть регистрируется случай перелома шейки бедра. Наследственность здесь имеет определенное значение, но есть гораздо более другие факторы. И если их разбирать, то мы все с вами оказываемся в определенной зоне риска. Ну, действительно, неприятность можно упредить и нужно. И существует для этого несколько вариантов, в том числе физические упражнения. Да, есть комплекс замечательных упражнений, который поможет предотвратить и провести прекрасную профилактику этого серьезнейшего заболевания. А поможет нам в этом Марина Панкова, эксперт по здоровому образу жизни. Встречайте. Здравствуйте. Да, я согласна, что перелом шейки бедра – это очень серьезное заболевание, и все абсолютно мы находимся в зоне риска. И я бы хотела сейчас, чтобы наши упражнения мне помогли продемонстрировать люди уже достаточно зрелого возраста. Я могу вас попросить, да, выйти к нам в студию? Дмитрий Михайлович, можно вас попросить? Присаживайтесь, пожалуйста, на стульчик. Почему называют костно-мышечный аппарат? Есть такое понятие, да? У нас кости не могут жить без мышц, и мышцы не могут жить без костей. Они взаимосвязаны, и поэтому кости крепкие и держатся на своем месте только в том случае, если ими управляют мышцы. В то же время мышцы, которые хорошо прикреплены к костям, они замечательно смотрят за костями. То есть тут такая очень большая наблюдается взаимосвязь. Поэтому, если человек молодой, активный, если он много двигается, занимается в спортзале или еще чем-то, логично предположить, что, в принципе, костно-мышечный аппарат у него работает хорошо. С возрастом, к сожалению, нагрузка у людей падает, мы становимся более ленивые, больше подвержены сидению на диване, где-то ленимся пройти, подняться, где-то подъехать, лишний раз посидеть вместо того, чтобы постоять, и поэтому наши мышцы растягиваются, утончаются и ослабевают. Хочется обратиться к нашему гостю. Занимается ли он какой-нибудь зарядкой?
Нет, к сожалению, увы, я не занимаюсь, а вот мой старший родственник действительно посещал регулярно спортивный зал и, как называется, таскал железо. Возможно, это, в принципе, и спровоцировало, потому что непомерные, чрезмерные нагрузки, которые он получал на свои суставы, на свои связки и на свой костный аппарат, скорее всего, спровоцировали. Вообще это опасный вид спорта. Это правда? очень опасный вид спорта, потому что для достижения результата они используют очень большие веса и очень большое количество подходов, плюс там специальная диета, плюс специальные еще какие-то, у них там есть добавки, Пищевые добавки, комплексы это витаминов. все, в принципе, не способствует укреплению здоровья на самом деле, а способствует Это тому... определенно точно. Но давайте же вернемся к нашей зарядке. Давайте вернемся к нашей зарядке. Для людей более старшего возраста, более зрелого, отлично подходит плавание в бассейне. Отлично. Замечательная нагрузка физическая, очень щадящая. Она укрепляет абсолютно все мышцы, без рывков. И сопротивление воды, которое постоянно присутствует, оно дает дополнительную, очень хорошую нагрузку физическую. То есть мы работаем собственным телом, плюс нагружаем себя тем, что с нами работает вода. Плюс дыхательная гимнастика. Плюс дыхательная гимнастика. Но если у вас нет такой возможности, вполне для укрепления и для профилактики перелома шейки бедра можно использовать несколько упражнений дома. Эти вот упражнения для пожилых людей и для людей старшего просто возраста очень прекрасно подходят. Используем обычный простой стул с хорошей спинкой и устойчивыми ножками. Ваша задача, первое упражнение, сейчас без помощи рук. Ноги поставить вместе, без помощи рук. Мы не трогаем стул, ничего не трогаем. Мы попытаемся встать на 2 ноги сразу. Отлично. И садимся. У вас неплохая физическая форма, хочу вам сказать еще разочек, пожалуйста. Это сложно, на самом деле крайне сложное упражнение. Если у вас слабое... Это не просто оказалось, да? Не просто. Не просто. Не Мы просто. видим по вашему Это выражению очень сложное лица. упражнение на самом деле, но оно очень эффективное. Не менее эффективные упражнения направлены на то, чтобы укрепить мышцы бедра. Зажимаем мячик коленками. Чуть-чуть пяточки вперед выдвигаем, чуть-чуть. Прекрасно. Ручками не помогаем. И зажимаем мячик, сильно-сильно сжимаем, пытаемся его лопнуть. И обратно. Еще сильнее. Мячик должен лопнуть. Это внутренняя мышца бедра тренируется. Внутреннюю очень хорошо, поверхность да, бедра мы да. тренируем, да, таким вот образом. Прекрасно. Сложно? Да. По-моему, Хорошо, нашему гостю следующий... понравилось. Он Я хочет думаю, да. отдавать мячик. Следующее не менее эффективное упражнение мы делаем. Все упражнения делаем попеременно, одной, второй ногой. Мы поднимаем чуть-чуть ногу и делаем одной ногой обратный велосипед. Крутим нашу ногу по большой амплитуде. Вот посмотрите. Не просто обратное движение велосипеда. Обратное движение, Попробуйте понимаете? Не обратно первое, крутить велосипед. а именно Попробуйте. обратно. Не все И второй справятся. ножкой, пожалуйста. Наша студия с удовольствием присоединяется. Давайте, Прекрасное работайте. упражнение, даже для того, чтобы Это немножко вперед. разогнать. Нет, именно назад. Именно назад. И последнее упражнение, которое мы делаем, это отведение бедра в сторону. Очень хорошее, эффективное упражнение. Оно помогает мышцы держать в тонусе. Упражнение балерины, я бы сказала, да? Приподнимаем чуть-чуть ногу и отводим максимально в сторону. Ну, это как раз на отведение, это как раз тазобедренный сустав, вот здесь мышцы. Вот как раз мы работаем чисто с тазобедренным суставом, исключительно. Как можно дальше? Вот смотрите, как у меня получается. Наверное, у меня не очень Не эстетично спортсмен, получается. конечно, поэтому, Марина, аккуратнее, он не спортсмен. Да, ну... Марин, очень важно сказать о численности и о подходах. Есть ли Да, такие с удовольствием. понятия, Это обязательный вопрос. Мы начинаем с 5 повторов каждого упражнения. С 5. С 5. С 5. Если через неделю вы не чувствуете никакого дискомфорта, мы увеличиваем до 7, до 10 и так далее, и так далее. И такую гимнастику мы доводим приблизительно до 15 минут в день. Но очень важно, чтобы она была ежедневная. Вот, собственно, гость, вы получили задание, так что тренируйтесь дома и не переживайте о своей шейке Спасибо. бедра. Спасибо вам Отправляйтесь большое. в Здоровья вам! Спасибо, Марина, спасибо большое, Спасибо, спасибо вам. Ну, а на сегодня это все. Мы с вами прощаемся. И помните, что быть здоровым – это действительно здорово, но над этим нужно работать ежедневно. До свидания. До новых встреч! Если в жизни вдруг ненастье, разболелась голова, ты поймешь, какое счастье. Человек здоров, когда
С первой угадай попытки, что от стресса подойдет. Не таблетки, а улыбки. Улыбнись, и все пройдет. Кто б ты ни был, где б ни шел, запиши карандашом. Очень важно не